Сегодня православные отмечают праздник Крещения Руси. В этот день уже по традиции во всех храмах и монастырях страны ровно в полдень зазвонили колокола. В Свято-Стефановском кафедральном соборе двойной праздник. Архиепископ Сыктывкарский и коммезырянский владыка Петерим сегодня осветил новый храм святого равноапостольного великого князя Владимира. Именно с его именем связывают Крещение Руси. Елена Кононова продолжит. Ровно полдень над Свято-Стефановским собором разносится праздничный благовест в честь события, которое произошло 1033 года назад. 28 июля великий князь Владимир, как его прозвали в народе «Красное солнышко», принял христианство и организовал крещение киевлян. Вслед за Киевом постепенно новая вера пришла во все города Киевской Руси. Изменение коренное, основное – это уход варварских методов правления. Вы знаете, вплоть до человеческих жертвоприношений было в Киеве самом от языческого князя. А здесь же ни одного смертного приговора. После правления 988 год, в 1015-м представился князь Владимир. За этот период ни одной смертной казни, что уже даже духовенство говорило, что не напрасно носишь, князь, меч свой. То есть был уже милосердный, добрый, живущий с одной женой, то было многоженство и наложницы. То есть вот изменения в лучшую нравственную сторону. 1988 год. 1000 лет прошло после начала крещения Руси. Этот великий юбилей решил отметить тогда еще в Советском Союзе святейший патриарх Московский и всея Руси Пимен. Известные священнослужители предрекли стране, которой руководил Леонид Брежнев, начало больших перемен. На празднование прибыло более 300 гостей, представителей различных епархий страны, священнослужителей из Польши, Финляндии, Голландии. Еще недавно мы не могли представить, что русская православная церковь рука об руку с государственными и общественными организациями сообща будут работать во имя укрепления мира, сохранения исторического и культурного наследия. Тогда торжества прошли во всех крупных городах и столицах республик. Сыктывкарцы и сегодня помнят это великое событие. Самым значимым событием в городе Сыктывкаре был это первый приезд на тысячелетие Руси. В нашем городе Сыктывкаре приехал епископ Пантелеймон Архангельской епархии. Было это событие значимое, особо именно для нас. И тогда вот отец сказал, что, говорит, это что-то в советской власти, что-то будет меняться. Тогда народ снова потянулся к вере. Власть и церковь объединились, начали возрождать святыни по всей стране, строить новые. Вот и сегодня, в день крещения Руси, владыка Петерим осветил еще один храм святого равноапостольного великого князя Владимира. Боже и Отче Господа нашего Иисуса Христа, сый благословен вовеки, и же завесою плоти Его обновилась и нам. Первородных церковь на небесех вписанный вход, и деже жительство празднующийся глаз радования. А после праздничных служений в зале новой звонницы Свято-Стефановского собора уже зазвучали песни о вечном и добром. Здесь для православных прошел концерт в честь крестителя Руси, великого князя Владимира. На сцене выступили артисты, профессионалы и любители. Елена Кононова, Артем Соколов, телеканал Юрган.